Вилла 400 квадратных метров, 3 этажа, шик, блеск, красота. Меня зовут Наталья, компания Лето Инвест. Идем смотреть. На первом этаже у нас находится очень красивая гостиная с кухней американского типа, отдельная обеденная зона. Только посмотрите, какая она красивая. Но что самое примечательное в этой гостиной – это камин. Можно наслаждаться здесь уютными зимними вечерами вместе со своей семьей. А кухонный гарнитур здесь – мечта каждой хозяйки. Гранитная рабочая поверхность, встроенная техника фирмы Siemens и каменная мойка фирмы Franke. А сейчас давайте пройдем на террасу. На террасе у нас обеденный стол, своя зона барбекю, а также чарующий вид на Средиземное море. Особенностью этой виллы является наличие 3 этажей. Сейчас мы находимся на среднем. Давайте поднимемся наверх, где у нас расположилось 3 спальни. Приобретая эту виллу, в комплекте вы получаете комфорт и уют, ведь каждая деталь здесь продумана до мелочей и сделана с любовью. Сейчас мы спустились на нижний этаж, и здесь у нас есть одна большая гостевая спальня. Сейчас мы переместились в комнату, которую можно оборудовать по своему усмотрению. Это может быть тренажерный зал, это может быть детская игровая, как вы захотите. И вишенкой на торте является своя спа-зона. Душ Шарко и сауна. И с нижнего этажа мы попадаем на зеленую территорию, свой небольшой сад, где находится джакузи, теннисный стол, лежак, своя небольшая зона отдыха после спа-процедур. Ну и, конечно, вид на Средиземное море. Вилла расположена на закрытой территории, а это значит, есть круглосуточная охрана. И, что немаловажно, имеется масштабная инфраструктура 5-звездочного отеля, а значит, вы получаете все 33 удовольствия. Примерно в 100 метрах выше от виллы находится отельный комплекс по принципу «город в городе», где есть магазины, кафе, рестораны. И сейчас мы находимся в Старбаксе, где за чашечкой кофе я расскажу вам о всех прелестях жизни в этой вилле. Отдельный аквапарк, множество бассейнов, амфитеатр, кинотеатр и много других развлечений для всей семьи. А также
олимпийский бассейн, спа-центр, тренажерный зал, 2 фитнес-зала, детский мини-клуб, бильярд, боулинг, дискотека, 24 бара, 7 ресторанов, 2 футбольных поля, 6 теннисных кортов, ледовый каток, конный клуб. До моря 2,5 километра, но есть трансфер и личный оборудованный пляж с уютным кафе. И если вас заинтересовало это предложение, то скорее свяжитесь с нами. С вами была Наталья, с любовью, Лето Инвест.